Ну что, будем пробовать. Первый раз на японском, на китайском мотоцикле. Да? А как, покажи ты хоть. А как заводить? Педаль включай. Просто вот с кнопки можешь... Все просто вниз передачи, да? Да. Вниз первая, назад вторая. В курсе же? А? Вниз первая? Да. А потом вторая вверх. Третья вверх, четвертая. Все вверх, а потом также вниз. Нихуя себе. Сейчас она уже на первой стоит. Можешь. Да. Ну, блин. Нет, ты педаль, как заводиться начнет, будешь чуть-чуть дальше.